Что включено в стоимость круиза? В стоимость входит еда в ресторанах круглосуточно, развлечения, концерты, бродвейские шоу, мюзиклы, цирковые представления и многое другое. Спортзалы, бассейны, ну, естественно, проживание в каюте. Отдельно оплачивается по необходимости такое, как экскурсии в портах и алкоголь, да, алкоголь, если вы не приобрели пакет напитков. А что же для вас важно в путешествии? Напишите в комментариях.